Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Артем Рад. И сегодня мы будем говорить о звуке. Сейчас я записываю на киномастере, Кайнмастере. И так будет хорошо, потому что это хорошо для телефона. И я расскажу, как надо насыщивать звук, то есть насыщенность такая была. Надо установить программу Кайнмастер. И еще надо нажать на запись. Если вы хотите под фоном одним только, можете приготовить геймплей. Под фоном надо там мультимедиа, фон, и там фон выбрать. Теперь переходим к звуку. Звук должен быть качественный. Эхо не нужно. Нам надо подушками, например, застроиться, чтобы эха не было. Это очень классно. Очень насыщенный звук. Только... Да ладно. Только надо, например, в окне, если там много машин, надо записывать ночью. На карантине это не очень много, но после послабления карантина в Україні все помінялось. Дуже все помінялось, я говорю. Ахахаха. Ладно. Вот так вот надо. И еще. Если у вас телефон даже старый, все равно можете киномастером пользоваться. Это очень качественно. Особенно если вы приготовите, чтобы эха не было, чтобы звук был насыщенный, как у меня, и дубли делать. Если вы не очень подготовлены, тогда надо дубли делать. Вот так вот. Дубли хорошо. Еще надо где-то найти, там в настройках записи этой, найти звук. Там надо поменять звук на комфортный, то есть, как это? Это надо громче, не громче, меньше. Поняли? И еще дам совет. Не надо делать... Сейчас покажу, как. Вот так вот не надо делать, если вы услышали. Так. Еще плюс записывайте, например, с юмором. А то когда... Всем привет, друзья. С вами Артем Рад. Сегодня мы будем смотреть обзор на Лего. Вот так. Не надо так делать. Еще надо, если вы хотите звук хороший, но не так громко, делайте на 75. Очень хорошо подходит, я так думаю. Да. И это очень классно. И там эхо. И даже многие такие, те, которые не разбираются в звуке, киномастер подходит. Правильно? Киномастер подходит 100%. На максималках подходит киномастер. Он очень классный для телефонов обычных.
Без хорошей камеры, без хорошего звука, но Кинемастер в этом поможет всегда. Даже если эхо есть, тогда надо это записывать ночью. Я же говорил, ночью, потому что там мало машин. Еще плюс, все они трудятся ночью так. Но надо соблюдать правила. Одно правило. Не делать вот так вот. Всем пока, дорогие друзья. Вы были на канале Артемурат.